Это студия «Радио Свобода», программа «Донбасс Реалии». Алексей Мацука, приветствую вас. С начала вооруженного конфликта на Донбассе Украина столкнулась с проблемой черного рынка оружия. Ясно, что само по себе то оружие, которое попала в руки сторонников сепаратистов, никуда не исчезнет, и после всевозможных захватов милицейских участков и спецслужб на Донбассе сотни единиц оружия официально числятся исчезнувшими. Кроме того, что бесконтрольный оборот оружия у граждан, оставшихся на оккупированных территориях, создает напряжение там, в Донецке и Луганске, так еще и в так называемой Большой Украине регулярно возникают ситуации, когда используется незарегистрированное оружие. Еще в ноябре минувшего года правоохранители задержали десятки торговцев, которые продавали автоматы, гранаты и патроны. Оружие продают даже через интернет. Как эту проблему решают на украинской территории Донбасса в нашем первом сюжете? На северодонецком рынке утверждают, оружие им доставляют из Китая. Правда игрушечное. С появлением в городе армии спрос на него вырос в разы. Да, берут очень часто, к сожалению... Мы не любим этим торговать, но покупают детям и оружие, и танки, и военные машины. В то время, когда северодонецкие мамы вооружают детей, правоохранители разоружают тех, кто владеет оружием незаконно. Северодонецкий городской дежурный Офенть слушает. В Северодонецком городе деле милиции ждут желающих добровольно сдать незарегистрированное оружие, боеприпасы, взрывчатку и спецсредства. Местные правоохранители утверждают, такого добра хватает. Ввиду обстановки, которая сложилась на территории области, так сказать, область наводнена в общем -то, оружием, в том числе достаточно много. Мы фиксируем фактов нахождения оружия в незаконном обороте. В 2014 году уже за осень и часть зимы Свердлинским городделом было зафиксировано порядка 70 подобных фактов. Естественно, оружие, боеприпасы к нему, взрывчатка изымаются в этом случае. Люди, которые занимаются незаконным хранением, ну и тем более используем так далее оружие, привлекаются к уголовной ответственности. Основной поток незарегистрированного оружия идет на Луганщину с территории области неподконтрольной украинской власти. Много его также спрятано в схронах, которые остались со времен пребывания сепаратистов в освобожденных районах области. Навыки обращения с оружием есть далеко не у всех его владельцев. Нужно понимать, что человек, который не имеет соответствующих навыков обращения с оружием, также несет определенную опасность. В качестве примера как бы, хотелось бы привести самый простой случай, который, к сожалению, имел место на территории Луганской области, на Вайдарский район, село Штормово. Значит, один из жителей, находясь в состоянии алкогольного опьянения, в общем-то, с друзьями играл в русскую рулетку с использованием огнестрельного оружия. Он получил огнестрельное ранение и в последующем умер. На блокпостах, кроме проверки документов, в поисках незарегистрированного оружия тщательно проверяют и автотранспорт. Северодончанин Василий к подобным досмотрам уже привык. Неудобно стоять, бензин сжигаем, стоим и все. Вот это и все. А так все нормально. В который раз после осмотра машины Василий спокойно проезжает блокпост. Оружия у него нет, документы в порядке. А тем, кто все же имеет незарегистрированный арсенал, правоохранители настоятельно рекомендуют не испытывать судьбу и воспользоваться месячником добровольной сдачи оружия. Сдав оружие с 1 по 30 апреля, нарушитель освобождается от уголовной ответственности. В случае обнаружения такового преступнику грозит лишение свободы сроком до 7 лет. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс Реалии. Радио Свобода. Студия «Радио Свобода Семен Семенченко. Семен Семенченко. Родился в Севастополе. Половину жизни прожил на Донбассе. В апреле 2014 года сформировал батальон Донбасс. 19 августа по Деловайском получил осколочное ранение в бедро и спину. Был прооперирован. Избран народным депутатом от партии Самопомощь. Спасибо, что согласились сегодня принять участие в нашем эфире. И первый вопрос к вам. Насколько серьезно, по вашему мнению и по вашим оценкам, расползание оружия из серой зоны Донецка и Луганской областей? Ну я думаю, что достаточно серьезно. Сейчас цифры пока привести какие-то нельзя, поскольку ситуация постоянно развивается. Но можно назвать источники. То есть, во-первых, оружие продает сама армия. То есть ну, по некоторым данным. Где-то порядка 3-4 тысяч гривен ⁇ это стоимость автомата, но ну, это если там знакомые там, и так далее. Оружие увозят бойцы, трофейное. То есть это значит. черный рынок? Ну, по сути, черный рынок, но никто не воспринимает это как черный рынок. Все воспринимают просто вот там своему товарищу Патриоту что-то там продали. Ну, это так называется. Второе ⁇ это трофейное оружие в большом количестве. Есть еще очень большая проблема. Это не просто стрелковое оружие, а гранаты. Гранаты, например, F1 и гранаты РГД. Ну, F1, конечно, круче, потому что э, если такую кинуть на улицу, то осколками там очень будут большие жертвы. Она маленькая, компактная. И большое количество уже случаев, когда э, стопорят в новой почте людей, значит, которые отправляют себе это домой. Увозят, ну, ловят. Просто и... гранату по новой да, почте? Да, uh -huh. да, да. Я часто слышу фактически от СБУ, от милиции о том, что задержали на почте, ну, там, зачастую на этих почтах, лежат сотрудники. Вот. И третье, конечно, это оружие, которое, я так понимаю, что через самих сепаратистов тоже продается, не без этого. Вот. И у патриотов, и у обывателей, и у будущих преступников, в общем-то, есть источники приобретения. Ну вот, например, не так давно в Харцисске произошел случай, когда человек бросил гранату прямо посреди города просто потому, что ему на бытовой почве что-то с кем-то не, не понравилось. Это оккупированная территория. То есть я так понимаю, что проблемы в плане распространения оружия одинаковые как здесь, так и там. Но что мы можем сделать на большой, так сказать, Украине для того, чтобы остановить этот процесс? Ну, смотрите, во-первых, требуется, конечно, усиливать контроль за передвижением военнослужащих. Вот, например, вместе сейчас расположение батальон Донбасс под Мариуполем. Мы, например, задерживали в том числе наших бывших сослуживцев, которые, к сожалению, связаны каким-то образом с этой торговлей, передавали органам. Но проблема, в общем-то, в комплексе не решишь. Нужно не только это оружие изымать, нужно все-таки решать комплексный вопрос ну, путем принятия специального закона. Потому что вопрос наличия оружия – это одно, а вопрос применения – это совсем другое. Если, например, гранаты, тротил там, и прочее, однозначно это криминальная ответственность, то если человек там, положил дома у себя пистолет, то он гораздо меньше шансов, что он его применит, если будет знать, что у добропорядочного гражданина на улице может оказаться точно такой же, и он может выстрелить в ответ. И поэтому тут важно сейчас все-таки взять за основу один из нескольких законов, которые сейчас зарегистрированы в Верховной Раде, то есть в комплексе решать это все. У нас есть небольшое видео, как человек, называющий себя командиром подразделения Тимур в городе Петровска, рассказывает, что под давлением его лидеров, сепаратистов, которому он подчиняется или не подчиняется, там уже история умалчивает это, происходит разоружение на оккупированной территории. Давайте посмотрим. Задержание проходило в 6 утра. Мы проснулись от того, что по комендатуре, в которой мы находились, я туда приехал к Магадану с проверкой, велся огонь из стрелкового оружия. Никаких требований там, сдаться, выйти, там, сложить оружие и так далее и тому подобного не было. Просто по нам велась уже прицельная стрельба. Мы сами уже начали кричать, что хотим и требуем переговоры. Мы не поняли, почему, кто нас обстреливает. После того, как мы вышли, они сказали, что это Луганская прокуратура, были люди в балаклавах. Вот, один человек был в гражданке, он потом впоследствии предъявил удостоверение Луганской прокуратуры. Сказали, что якобы прибыли для того, чтобы проверить э, нас на наличие незарегистрированного оружия. То есть вот таким образом да, люди эти, которые сторонники сепаратистов, Проходит процесс разоружения. Насколько это все действенно, по, по вашим оценкам? Насколько мы здесь можем проконтролировать это все? И насколько это соответствует Минским соглашениям? Ну, вы знаете, говорить там о Минских соглашениях всерьез я не могу. Эти соглашения, во-первых, не ратифицированы Верховной Радой. Во-вторых, они не могут быть ратифицированы, потому что подписаны достаточно казуистически, там, физическими лицами, кучмой. Плотницким, Захарченко и так далее. Э, Во-вторых, они системно не выполняются второй стороной. Поэтому я их серьезно особо не воспринимаю. Но э, у нас реально навести порядок. В принципе, главное проводить реформу МВС, чтобы вот этих вот алчных товарищей, которые стоят во многих блокпостах и там избивают волонтеров, шманают эти машины, там выворачивают личные вещи. Сменили действительно мотивированные люди с новой полицией. Я вот недавно общался с кандидатами на роль патрульных, например, тем же в Киеве. Это вполне приличные люди, то есть патриоты и так далее. То есть тут нужно в комплексе менять, во-первых, подход милиции к этому всему. Соответственно, меньше будет шансов, что человек возьмет взятку. Во-вторых, объявлять периодически месячники сдачи оружия. В-третьих, ну, у нас больше шансов, конечно, у нас все-таки законность не пустой звук. Понятно, что полностью рассчитывать на осознательность нельзя, но... Главное понять, что люди не просто берут себе оружие для того, чтобы совершать какие-то преступления. Есть люди, которые на полном серьезе берут их для самозащиты. Потому что они считают, что мужчина должен быть с оружием. Поэтому это просто ну, уже пора законодательно регулировать, я думаю. Ну, есть такой сайт, «Сброя. Инфо" называется. И здесь опубликована инфографика относительно возможного принятия законопроекта о гражданском оружии и боеприпасах. И, соответственно, появился законопроект, который подписали Паруби, Ильенко, Шухевич, Ляшко и некоторые другие депутаты. Вы поддерживаете подобную практику, инициативу того, чтобы у нас в Украине было оружие, ну, как это знаете, на бытовом уровне говорят, вот как в Америке. Массовое ношение, разрешение и так далее. Ну, хотелось бы добавить не только как в Америке, как в Молдавии, как и тоже в Германии. Все будет зависеть от того, как будет прописан закон. То есть, во-первых, важно, чтобы оружие было у всех психически здоровых людей. Потому что если будут касты избранных, то, соответственно, будет больше шансов э, эти оружия, что будет применено. Потому что если человек видит, что он один вооружен, и он ну, как каким-то образом взвинчен или э, какие-то имеет преступные намерения, больше шансов, что он его э, применит. А если там, э, он понимает, что любой э, плюганенький мужичок внезапно может вытащить такое же э, оружие самозащиты, то это резко может э, шансы на это уменьшить. То есть я за принятие подобного закона, я за урегулирование этого процесса. Ну, и практика тоже, Страны тоже Молдавы, Германии показывает, что действительно это благотворно влияет на преступность, она ее снижает. Так понятно, что эти страшилки распространяются, показываются там фото залов, где там убитые люди там, лежат там, после очередного расстрела в школе американской. Но надо смотреть не только на вот такие эксцессы. У нас он тоже в Константиновке задавили восьмилетнюю девочку. Так что же получается теперь? Вообще армию распустили. Это отдельная история с да. этим перекрестком. А что касается легализации, может быть, не так глобально подойти к вопросу, да, вот, чтобы все граждане Украины могли, а может быть, стоит подумать только о приграничной зоне, либо о зоне, которая примыкает к территории антитеррористической операции чтобы снизить градус все-таки напряжения в обществе таким образом. Смотрите, я думаю, что оружие там, для скрытого ношения, для самозащиты, оно может быть доступно людям, ну, психически здоровым, там, которые прошли там, проверку, в общем-то, всем желающим. А что касается оружия уже более серьезного, то необходимо идти по пути Эстонии, по пути Швейцарии и создавать вот военно патриотические союзы, или как вот мы записали в коалиционном соглашении украинскую военную организацию. Это люди, которые, во-первых, являются костяком территориальной обороны, выполняют функции непосредственно резерва армии, функции охраны своих регионов. И эти люди фактически могут и в приграничных областях выполнять роль там, рейнджеров тех же. Я вспоминаю, там, март-апрель прошлого года, помню тоже, что вы были в Донецке, то есть если бы тогда у самообороны там было хоть какое-то оружие, вот того беспредела, которое получилось, его бы не было просто. Вот, искали, там, не знаю, у одного из 20 там травмат какой-то оказывался. Но вот. тем не менее у сторонников сепаратизма, да, и сторонников да. тех организаций оружия, Конечно, потому что им же сдали заранее. Это сдача была, тут даже никто не сомневается. И здание СБУ, и здание МВС, и захват тут вот, оружия в Славянске. А я помню, когда мы пытались договориться с милицией, чтобы нам выдали оружие, или я к военкому приезжал, он говорит, я все взорву. То есть все-таки нужно идти по пути двойному. Оружие для самообороны, для большинства граждан, и вот эти военно-патриотические союзы, и более серьезное оружие, но связь с Министерством обороны для вот этих патриотов действенных. Насколько сегодня есть коррупционная составляющая в снабжении оружием украинской армии в зону антитеррористической операции? Вы имеете в виду официальные поставки? Ну, да, официальные поставки, насколько сегодня кто-то на этом может заработать? Есть ли такие механизмы? И если есть, и вам известны эти механизмы, можете вы рассказать тогда об этой схеме? Ну, смотрите, заработать можно на всем, к сожалению, потому что вот эта категория людей, которая сейчас является, ну, основная, составляет основу большинства чиновничества, она на это и заточена, зарабатывает на всем. Ну, могу привести примеры, например, те же БТР, когда снимались детали с машин, которые стоят на консервации, проводились как закупка и оприходовались уже на машины новые. Потом они отказывали там, через три дня. Но это фактически схема реального воровства и мошенничества. Есть примеры, когда действительно завышались цены там, при поставке, при закупке. То есть мы это постоянно отслеживаем. Постоянно возникают, скажем так, практически каждый второй случай возникают вопросы. Вот недавно там по Министерству обороны, там правда не оружие, а, там мазочные материалы, но на этом тоже зарабатывают. Ведем переговоры сейчас с иностранными фирмами, как депутаты для того, чтобы сориентировать их на то или иное оборонное предприятие, чтобы они со своими предложениями развития производства выходили. Организации производства у нас, там, тех же там, винтовок, э, тех же боеприпасов, которых нам зачастую не хватает. Но у них вопросы одни. Мы не знаем, сколько продлится война, не знаем, от, отопьются ли наши деньги. Тут надо более глобально уже подходить, то есть нужно ли нам развитие новых производств, или мы будем закупать с за рубежом. Коррупция, конечно, очень цветет и пахнет, и тут не паханый край нам для работы. Спасибо за ваши ответы на вопросы сегодня в студии. А я напомню зрителям, здесь был Семен Семенченко, народный депутат Украины, и мы говорили о том, насколько реально провести сегодня разоружение как в Украине, так и на оккупированной территории Донецкой и Луганской областей. Я напомню зрителям, что можно смотреть нашу программу «Донбасс Реалии» каждый вторник и четверг на сайте радиосвобода.орг. Также мы доступны во всех социальных сетях – Facebook, Twitter, Одноклассники и ВКонтакте. Обновляйте, смотрите, подписывайтесь и ищите новую информацию о том, что происходит на оккупированной части Донбасса и на освобожденной. На этом все. До свидания.